На конкурс здесь читают стихи, рассказывает Захарова Диана, 11 лет, город Челябинск. Стихотворение Федора Ивановича Тютчева «Зима недаром злится». Зима недаром злится, прошла ее пора. Весна в окно стучится и гонит со двора. И все засуетилось, тянули зиму вон. И жаворонки в небе уж подняли трезвон. Зима еще хлопочет и на весну ворчит. Та ей в глазах охочет и пуще лишь шумит. Взвесилась ведьма злая и снегу захватя, пустила, убегая в прекрасное дитя. Весне и горе мало, умылась в снегу. И лишь румяней стала наперекор врагу.